Порядка тысячи человек собралось на открытие мемориала «Скорбящий ангел», которое состоялось 5 июня в селе Пришип Славянского района. Мемориал открыт на месте падения самолета Ан-30Б 6 июня 2014 года. Самолет совершал наблюдательный полет, когда был подбит двумя ракетами боевиков. Ценой жизни командир экипажа полковник Константин Могилко увел горящую машину от населенных пунктов. Вместе с командиром тогда погибли еще четыре члена экипажа. Я хочу сказать низкий поклон всем, кто принял участие в создании этого мемориала. Это жители Краматорска, жители Славянска, жители Святогорска, жители села Пришип, села Маяки. Спасибо вам огромное за то, что вы приняли участие в этом. Потому что тот памятник, который вы сегодня мы будем открывать и вы видите, он сделал усилиями этих людей и их друзей. Они по приказу и не потому, что кому-то это нужно было из политических соображений. На открытие мемориала приехали и родственники погибших военнослужащих. Отец Константина Могилко Виктор и вдова радиста Владимира Момота Ирина Момот. За этот мемориал, который вы сделали, спасибо большое. Я очень рад, что будет память про наших летчиков-героев. Слава Украине! Вы страждали, мы ехали вашими дорогами и это видели. Заскільки важко вам було. І це ж страждання і біль вашу розділили наші чоловіки. Вони виконували свій обов'язок. Вони робили все, що могли. Ми гордимося ними. Нам дуже їх не вистачає. Слава героям. Героям слава. Героїв не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.